Он помнит то давнее лето, что буйно цвело у окна. Был громом в тиши сельсовета, звонок телефонный, война. И в голос все бабы завыли, детишки испуганно в крик. Осталось лишь облако пыли, кормильцев увез грузовик. Не думал он пахарь когда-то в своей пылевой тишине, что в жесткой шинели солдата пройдет по великой войне. Да ныне все видится снится, как тигры один к одному. Идут, подминая пшеницу, как будто идут по нему.